Сегодня 16 февраля 2017 года. Радость Торешина села Майдан запланирован и проведен технический осмотр помещения Дома культуры села Майдан. Сейчас мы находимся в первой комнате библиотеки. Это второй этаж здания. И здесь имеется розетка, вот хочу вам ее показать. Она открытая, провода оголены. Черный подпал там уже в ней есть. Рядом находятся сухие растения, елка, ветка, книги, искусственное растение, цветок. Все это воспламеняется легко, С -с сушка трав. Кроме этого, техническое состояние еще состояние потолка. То есть пока это не критично, но этому нужно уделять внимание. Здесь холодина, здесь сейчас плюс 4 не отапливается, здесь нет ни одного, ни электрообогревателя, ни другой системы отопления. То есть оно все сыпется. Пошли уже трещины, поэтому по углам, я вижу, трещины идут. Скажи, при этом нужно... именно в этой комнате проводятся занятия с детьми? Да, и, и занятия с детьми. Здесь еще столы вот так вот стоят, сейчас я не знаю, куда они их унесли. А, и здесь проходят основные все праздники, праздники, все мероприятия. Вот последнее, что там был день соборности, вот был день голодомора, мы ставили свечки. Вот тут вот сидели полукругом, но было очень холодно. Ну вот, соответственно, помещение, оно не отвечает статусу библиотеки. В той, то комнате, есть, в той комнате, там где библиотека, тоже какое состояние пиши? Где сидит именно заведующая библиотека, маленькая комнатушка, там есть один обогреватель, но, как выяснилось, это ее личный домашний обогреватель, то есть подаренный ей. А, то есть, ей не обеспечили никоим образом обогрев вообще этого помещения. Вот один обогреватель белый такой стандартный. И, ну, а ты, вы заняты, да? Да. и, соответственно, там вот сегодня было плюс 10 при включенном обогревателе. То есть, нормы, опять же, не выдержаны. И... А, за что ты спрашивал? Ну, в том розетки, получении? состояние розетки. Розетки все открыты точно так же. Заведующая нам показала, что она розетку одну купила. Но теперь же кто ее будет устанавливать? Нужно кого-то найти. То есть проблема здесь массовая с этими розетками по всему зданию. А одна розетка, которую неизвестно кто установит, она же не решает этого вопроса. То есть здесь нужно бригаду электриков, которые наведут с этим всем порядок. Предупреждали ли заранее пожарные о состоянии осмотров? В каком Дело году? в том, что выборы, которые были, выборы головы Черкасской на территориальной громады, выборы старосты позже проходили, они все уже шли под фактором того, что все вопросы по электричеству а, и вот пожарного состояния не должны были быть решены. Вот прошло уже полтора-два года, да, а, то есть мы видим, что как оно тогда не было решено, это все сделалось по умолчанию. То же самое проходит время, оно не решается. Хотя сейчас самый массовый идет период обогрева электрообогревательными приборами, но, к сожалению, элементарно розетки, опаленные провода, вот сейчас еще спустимся на первый этаж, это увидим, ну, здесь этот вопрос не решен. И состояние температурного режима здания не выдерживается нормами, не да. отвечает нормам законодательства. Нет, здесь ни по какому законодательству находиться невозможно холодина.